01. Ладно, короче, поздоровайся. Ну, что не будет, ну ладно. Поздоровайся. Всем короче, привет. Да, всем. Да. Сегодня мы поставим редкого сварливера на мой остров. Прикиньте. Короче, акция уже кончилась. Если кто-то не успел получить в ужас или сварливера, мне вас очень жалко. Потому что я за это время я успел получить редкого сварливера и простую лопагу. На простую лопагу я сниму завтра видео. Эпический пингвин. Он вроде новый. А, нет, он уже. Как там Асмедов и Дичфорд, не помню уже. Ладно, сейчас рекламка. Подождем немножко. А вот и реклама кончилась. Да, началась другая реклама. Да. Короче, вот, у нас тут редкий сварливер, видите, он мигает. Значит, редкий. Да ну, я это только что говорил. Вот смотри. 18 часов. У меня 27 вариантов. Я не знаю, как на это реагировать, если честно. Это очень круто. Понимаете, у меня никогда... Я вот недавно поставила в ужасы, вы сами видели. И тут сразу редкий сварливер, а потом еще и серебро, это знаешь... Это как-то необычно очень, понимаете? Очень необычно. В смысле, Йоли? Я Йоли слышал. Вроде нету Санта-Клауса. Так, ну ладно. Торжественный момент. Кстати, я всех этих реальных монстров почему-то вывожу ускорение. Ну ладно, пофигу. 1, 2, 3. Редкий красавчик! Какой он красавчик! Знаете, у меня была ошибка. То, что я вывел редкого главного и случайно пихнул его в Карабаса. Так что у меня... Я лучше этого тупого Карабаса продам. Вот у нас редкий сварливер. И дойдем за ускорение этого красавчика. Ух. Миха, ты смотреть будешь, а? Поставить. Его надо поставить. Так, не странно. Я посмотрим, как он пойдет. А у тебя нет просмотров? Вот это красавчик. Сейчас, подождите, я его прокормлю. Он у меня что-то бомж какой-то, вообще без виду. 9 уровень. Сейчас я всех заглушу и послушаю, как он пойдет. А мы продолжаем. Вот у нас редкий. Ну это типа бум-шоколадчика. Ну прикольно очень, мне нравится. Очень нравится. Прям вообще весело. Да. Дискотека. В смысле у меня Асмедук не спит? Спать! Ой. 5000! Так мало! Или сколько? Ну хотя бы 50. Такое чувство, я его на 9 уровне выведу. Серьезно? Так, мы продолжаем. Смотрите сейчас. Так, мы продолжаем. Что у нас там в почте? Я знаю, я мог это за паузой сделать, но я хочу вам показать. Вот такой. Я человек. У нас
кстати, забыл сказать. Вот эти вот монстры, Гуджуп и так далее, это были эксклюзивные монстры для PS Vita. И, кстати, это я узнал от Фанчуба. Рекомендую на него подписаться, очень классный пацан. Я не знаю, он мое видео не посмотрит, потому что у него 30 тысяч подписчиков. У меня даже 1000 нету. Ладно. Даже 100. Ладно, мы сейчас уходим на маленькую паузу. Так, смотрите, я на холодном острове, который очень тихий. Вот смотрите. 27 часов не ждать. Кто ты мне один денежку дал? Что ты такой богатый, мне по одной денежке даешь? Ты мне по одной денежке даешь, да? Ну ты редкий, а? Редкий. Я думаю, ты настоящий редкий. Оказывается, не редкий. По одной денежке даешь. По одному ляму. Нет, по одной денежке. По одной денежке это 1 сексилят. Нет. Так. Сначала вы поставили редкого сурвайвера, потом начинаем фигню страдать. Ну, в принципе, не страдать. Да, он тоже у нас в этой атмосфере. Посмотрите мое видео. Мой канал называется... Да, я на твой канал ссылку оставлю. Все, можешь уходить. Хорошо. Молодец. Только не так далеко. Не мама, опять на улице. Ну чё такого? Умай! Ставлю чехарда на это тоже. Сейчас послушаем, как чехорда поет. Миха, иди ко мне, сейчас будем чехорду ставить. Ну, короче, монстр такой. Сейчас всех усыплю. Всем привет, с вами я. Вот канал. Подожди, что, серьезно? Короче, вот это. Как тебя зовут, тварь? Тварь, как тебя зовут? Чехарда. Вот это чехарда. Смотрите, сделаем, чтобы она не спала. Сейчас петь будет. Всё, начать. Так, подождите. Так, ждем, когда эта чехарда будет петь. Пой. Ай, мне из-за тебя ключи упали. Ну и... Раз, два, три. О! Когда ты сказал, он запел. Смотрите, сейчас будет самая синхронная песня. Смотри, как Ловачок красиво спит. Офигеть! Реально красиво. Сейчас будет синхронное пение. Смотри, сейчас будет синхронное пение. Начать. Смотри. Синхронное пение начинается. У него там проблема. Смотрите, синхронное пение сейчас будет. Чехарда плюс мамунт. Точнее, мамонт. Ну, пой, мамунт. Смотрите, я понял. Они не синхронно поют. Это законно? Вот сначала чехарда поет, потом вот этот мамунт. Сейчас у всех залагает. Ребят, меня купнись. Там у Миха проблема, он там не окупается. На кис. Да, паркованный кис. Ссылку на канал Миши я поставлю в описании. Боже, я напугался. Посмотрите. У кого-то лучше вернуться, а у кого-то нет. Деньги. Боже, как она спит красиво. Как она спит красиво. Она сейчас ума почти не выпала. Сейчас, подождите на паузу. Пам-пам-пам. Пам. Ну, слышите, они не вместе поют сейчас.
Вот слышите? Сначала мама, потом этот штуканцей. Не хочу я бриллиант, а? Вот не хочу. Не хочу и ничего. Блин, ребят, меня куписи. Че? Он, короче, там пишет, он там не может купить, потому что у меня не окупашка. Не купашка. Эти этого 4 до 4 фрака. Подождите еще. Вот смотрите, я не понимаю, каким надо быть жирным, чтобы столько места занимать. Жиротяй. Мне чуть вот этот вот красавчик не выпал. Он, короче, тут кейсы открывает. У него своя атмосфера, у меня своя, если что. Да. Ладно, на этом видео заканчивается. Мы сейчас добьем до 11 минут. Всем удачи, всем пока. Смотрите, короче, я вам хочу сказать, то, что у нас произошла ошибка. Я говорил то, что у меня редкий форливер и лопага. Я всегда церебро путаю с лопагой. Так что поверьте мне, это церебро, не лопага. Ладно, все, до свидания. Ух.